День, уважаемые белорусы, приветствуем вас. Сегодня хотел показать вам, как установлен печь-камин. Это Метабел Луара в доме, который вот по технологии сделан A-Frame. Вот, еще не было такого обзора у нас. Смотрите, как он выглядит, смотрите, как устроен дымоход. Сейчас мы сделаем первую растопку, покажем, как печь регулируется, какая тяга. В общем, все проверим. Поехали! Разжигаем, чтобы быстрее было. Используем газовую горелку. Все регулировки подачи воздуха должны быть открыты. То есть максимальная подача кислорода в топку. Шиберная заслонка тоже должна быть открыта при растопке. Вот прошло 5-7 минут после первой растопки. Печь начинает уже давать температуру, нужную для полимерки красок. Вот пошел дымок такой сизый. Это нормальное явление. Посмотрим, как она регулируется. То есть сейчас все заслонки у нас открыты. Колосниковая нижняя. Сейчас пламя максимальная интенсивность. Мы ее уменьшаем. То есть видите, очень чувствительно печка реагирует на малейшее движение. Это только сейчас колосниковая регулировка подачи воздуха под колосник. Если использовать еще систему чистое стекло, печка переходит в режим длительного горения, пламя спокойное, то есть можно любоваться огнем в любом режиме. Это мы не трогаем абсолютно шиберную заслонку, которую нужно перекрывать уже, когда образовались угли. Так что регулировки очень точные, печь герметична. По поводу тяги здесь все тоже отлично. Вот открываем мы полностью дверь. Дым не поступает в помещение вообще. После того, как температура там нужно еще будет топочный, шамот, он выгорит весь, то есть вот эта чернота исчезнет, температура поднимется, он станет снова желтеньким. Прожгем ее до конца. Вот такая Луара. Приходите к нам в салон Алибегова 12Б. Будем рады видеть вас. У нас в салоне подберем вам печь, камин, топку. Обращайтесь. До встречи.